В Лисичанске открыли мемориальную доску погибшему в АТО сотруднику милиции Виталию Петренко. Когда на территории города бесчинствовали боевики, он продолжал службу. Чтобы оружие, которое находилось в отделе, не нашли, он прятал и переправлял его через знакомых на украинскую сторону Старобельск. В июле 2014 года милиционера похитили и убили боевики. У него осталась жена и две дочери. Памятный знак установили на фасаде Лисичанского отдела полиции, где с 1994 года Виталий служил. Открытие посетили коллеги, семья и друзья. Представители местной власти, активисты, а также волонтеры. Многие из них хорошо знали погибшего. И у них в памяти он остался таким же целеустремленным и верным присяге человеком. Але хочу сказати, що ми повинні знати про таких людей. Ми живемо у тяжкий час, у час шаблонів і стереотипів. І навіть боляче, коли вважають, що луганська міліція були зрадниками. Саме цей чоловік є яскравим прикладом того, що луганська міліція не була зрадником, вона навіть виконала більше, ніж могла, ніж їй ставили якісь завдання. Я хочу сказати спасибо всім, що пам'ятаєте о ньому. Ну, и она со семьей тоже, всем организаторам, инициаторам. Спасибо.